участник проекта муниципальный менеджер 2.0 Константин Терещенко, директор компании «Меридиан» и депутат Совета депутатов Барабинского района. Константин молодой и перспективный коллега. У него много сил и желания выполнять различные социально-экономические задачи на благо города Барабинска и, я думаю, и всей России. Он очень помогает молодежи в решении ее вопросов и поддерживает ее, все ее начинания. Он социально ответственный предприниматель и надежный партнер, отлично, когда человек знает, чего добивается и чего в дальнейшем хочет. После участия в проекте «Муниципальный менеджер 2.0» Константин поехал на Всероссийский молодежный инновационный форум «Селигер». Он выиграл один из девяти грантов форума с проектом по развитию охотничьего хозяйства, который в данный момент успешно реализуется на территории Барабинского района. Костя очень активно себя проявил в проекте «Муниципальный менеджер 2.0». К тому же он молодой управленец, и ему не все равно, как будет развиваться в его территория. Константин является организатором семинаров для молодых предпринимателей. Он не раз получал награды на федеральных и региональных конкурсах по развитию предпринимательства. Жизненная кредо Константина «Кто сделал доброе дело, пусть молчит», говорит «Пусть тот, для кого оно сделано». У меня всегда вызывают уважение люди, которые занимаются одинаково хорошо в разных сферах деятельности. И бизнес, и социальная активность, и депутатство. Костя Терещенко – человек, который очень разнообразный. Мой лозунг – мне не все равно.